Ківці стверджують, що запобігти інвалідності та смертності хворих, яких спіткав інсульт, інфаркт чи інший раптовий гострий стан, легше тоді, коли їх доправлять до лікарні у перші години хвороби. На жаль, нерідко люди не знають, як розпізнати ці недуги. Сподіваються, що нездуження мине без втручання лікарів, а в результаті згайно час, що призводить до непоправного. Тому сьогодні до нашої студії ми запросили лікаря, який розкаже про первинну діагностику гострих станів вдома. Сьогодні у нас в гостях лікар швидкої допомоги та фахівець клінічних досліджень Олександр Пивоваров. Доброго ранку, Олександр. Доброго. Дякую, що завітали ви сьогодні до нас. А сьогодні поговоримо про ось такі хвороби, як інсульт, інфаркт. Ну, взагалі, серцево-судинні захворювання. Взагалі, чому це зараз так актуально? Это актуально, потому что в нашей стране сердечно-сосудистые заболевания держат уже долгое время первое место да, по ось. смертности, причем с большим отрывом от других причин смертности, угу. в частности угу. от онкозаболеваний. Больше половины, наверное, по статистике процентов 60, а то и 70 причин смертей именно в результате Само острого цеплял. инфаркта угу. или инсульта. Да. И поэтому своевременная диагностика этих состояний позволяет не только а, спасти жизнь а, этих пациентов, а и, что немаловажно, более качественно реабилитировать этих пациентов. Угу. Потому что, а, в частности, при инсульте да, а, каждый потерянный час а, без оказания помощи усугубляет а, гип гипоксию мозга, да, угу. то есть страдание мозга и приводит к большему поражению участка мозга. Поэтому, чем раньше, тем краще, тем больше шансов, видно, в эту нормального да, да, И поэтому Крайне важно своевременно, как можно раньше позвать на помощь, да, позвонить mm -hmm. на скорую помощь и Здійнять необхідні шаги, неотложну допомогу до медицинську, да, для того, щоб угу. какие якісь осложнения или улучшить состояние пацієнта до приїзду спеціаліста. Угу. Ну, я пропоную відразу, напевно, тоді перейти до практики, угу. тому що, ну, в принципі, те, що є, це проблема, всі чули, всі знають, да. але не завжди розуміють і знають, як це робити. Хтось десь читав, але, можливо, навіть сьогодні ми покажемо, що, що угу. робити, коли є ось ця проблема. По-перше, як розпізнати, давайте розпочнемо з інсульту. Давайте, це да. більш така обшир. На тема, как распознать инсульт дома. Значит, э, э, зачастую людям тяжело понять, что происходит с их родственником или знакомым, э, mm -hmm. потому что э, иногда симптомы могут нарастать плавно, и иногда люди могут путать э, э, наступление острого мозгового кровообращения mm -hmm. с состоянием опьянения, допустим, то, что mm -hmm. человек начинает вести себя неадекватно, заговаривается, его может шатать, водить и так далее. Поэтому есть характерные знаки для нарушения мозгового кровообращения. В частности, при остром нарушении мозгового кровообращения появляются порезы или параличи. Порезы — это или слабость, паралич — это полное отсутствие тонусов пораженных ну, конечностей. Так, так. При этом происходит, как это сказать, искривление, наверное… Тобто, обличке, и, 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 да, и гримасы, то есть, гримасы такие нам выдаются. И да, нарушение гримаса то есть мимики. О, при, мы, если мы попросим пациента улыбнуться, да, то угу. а, уголок рта с пораженной стороны у него будет опущен, то есть это будет. то есть, он не, не, зможе, не сможет посмехнуться, так? Да, да. То есть, на один, то есть, на один только сможет. Угу. И, я, если хотите, могу показать, опросить вас, как, а, что нужно сделать. Так, да, конечно. То есть я, я хочу, чтобы вы улыбнулись. Так. Улыбнитесь мне. По вам я вижу, да, что у вас симметрично uh -huh. а, работают мышцы лица, и ваша улыбка а, Нормально. нормальная. Да, доброе, да. Так. Да. Также я доброе. могу попросить вас, как один из элементов, оскалить зубки. Покажите мне зубки. Uh -huh. Вот так, да. Значит, при остром нарушении мозгового кровообращения с одной стороны, оскал будет полноценный, а с другой ну, это вы не сможете. Это что-то до, до посмешки, так? Просто да. такая, больше такая, вчера да, посмешка. Да. Дальше. А, Пациенты с острым нарушением мозгового кровообращения могут заговариваться. То есть я э, хочу, чтобы вы произнесли э, фразу «Сегодня на улице прекрасная погода». «Сегодня на улице прекрасная погода». Да, то есть то я, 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 норм... я слышу, нормально. что вы не заговариваетесь, нормально а по-взагалей, какую скоромовку можно про Не Любую фразу. Ага. Почему? Потому что... А, при этом, как правило, происходит нарушение речи. Речь Думаю. это довольно сложный процесс, который затрагивает много угу. участков мозга, и так. при мозговой катастрофе и, в первую очередь это проявляется. Угу. Дальше я могу вас, хочу вас попросить, чтобы вы подняли обе руки вверх, гору, помню, да, гору. опустите их вниз, так. а теперь поднимите их одновременно вверх одночасно. Да, я вижу, что у вас обе руки э, поднялись синхронно. Одночасно. При mm -hmm. а, острым нарушении мозгово э, это будет происходить асинхронно, то есть одна рука хорошо поднимется, одна будет отставать. И как еще один симптом, я э, даю вам свои пальчики. Прошу вас, чтобы вы их крепко-крепко сжали. Всей силы, так? Да. Вы их сжимаете со всей силы, причем с двух сторон а, одинаково. Ага. Если бы у вас было устроено нарушение мозгового кровообращения, с пораженной стороны ваша хватка была бы Слабше. слабее. Угу. Да. Ну и а, еще один из симптомов ⁇ это девиация, от, то есть отклонение языка. То есть если вы мне покажете язык, то он будет либо отклонен в сторону, либо деформирован. Ага, то, то есть нужно показать да, язык. Покажите мне язык, да, да. вы мне показали язык, он э, выглядит прекрасно, не отклонен ни в какую сторону, Ой, не дякое. деформирован, поэтому я могу заключить, что вы абсолютно не имеете никаких симптомов острого нарушения э, кровообращения на данный момент. Это <связ inhale> радует. Да. Как запомнить это все? Ну, э, можно по заглавным буквам, да, например, э, узря. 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 То есть узря эти симптомы. Вы можете понять, что у пациента. Э, инсульт. А что? Узря. Улыбка. Ага. Улыбка. Заговорить. Заговорить. заговорить руки, руки. То есть поднять руки или хватить. Я? И язык. язык. Да. Ага. это уже просто узря. Улыбка. Руки. Заг... А. Заговорить. Узря, улыбка, заговорить, руки и язык. язык да, узря. Угу. Да. И э, если вы проверите эти симптомы и уви, вы увидите э, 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 эти всякий... признаки, да, угу. вы можете с большой вероятностью подозревать, что у пациента она, произошла мозговая катастрофа. А, симптомы Еще... могут быть э, более грозные, то есть острое нарушение мозгового кровообращения делится на геморрагический инсульт и на ишемический инсульт, Что которые означали? еще геморрагический это который либо э, как это просекание, то есть или пропитывается ткани мозга кровью, да, допустим при очень высоком mm -hmm. артериальном давлении, так. либо происходит э, разрыв сосудов мозга и кровь изливается э, в черепную коробку либо в оболочке мозга. Угу. Это более грозное проявление острого нарушения мозгового кровообращения и, соответственно, симптомы более яркие и более глубокие. Угу. То есть, как правило, при этом пациенты могут э, иметь выраженную неврологическую симптоматику, там параличи, да, терять на. сознание. Тут, тут них... уже явно видно будущее, что да, что... появляются явные мозговые симптомы, симптомы угу. явно мозговой катастрофы. Может быть рвота без тошноты. 啊。Uh Тобто в такому випадку крайне важливо оказать першу допомогу до приїзду скорой, бригади скоро платити. А що потрібно, от, що потрібно робити? От, припустимо, що от, ви помітили, так, угу. що от, є якась проблема, що мені в першу чергу потрібно робити? В першу а чергу, напевно, викликати швидку вирішувати на допомогу. Да. В будь якій непонятній ситуації угу. спеціаліста. Угу. Попросить, щоб хтось із родственників або з окружаючих визвав 103. Угу. А пациента необходимо уложить на ровную поверхность. Может, давайте мы продемонстрируем? Давай. Да, а давайте что -что мы. Конечно, да. Я готова быть пациентом. Прекрасно. Ось. Ну, на ревну... А лишка подойдет? Или треба где какую-то твердую поверхность? Да. Если лишка достаточно жесткая, да, угу. то есть не, не такой там перины, в угу. которых пациент проваливается. То в принципе можно. Можно, то, да. Тут Либо лягаю. же просто на пол, да. Все Вы я... можете лечь... Я, э, я, я вас уложу на пол. Так. Под голову желательно положить какой-либо валик, угу. ну, можно больше, то есть это маленький, ну, это для образца, угу. то есть, Разумело. и либо небольшую подушечку, либо как скрутить какой-либо валик для того, чтобы голова находилась в приподнятом положении. Угу. А, освободить а Шею, снять какие-либо галстуки, ремни, расстегнуть пуговицы и так было далее. Видно, так? Да, освободить, чтобы э, не было помех э, дыхательным путям. Так. Если во рту есть какие-либо протезы, э, mm -hmm. удалить их. Да -да. В, в данном случае у вас нету. Да? Так, все нормально. Да, значит, э, при этом э, можно положить, э, поддерживать постоянный контакт пациента, То То есть, в, по возможности тринадцат? успокаивать, да, следить за его состоянием. Ага, а, ну, ну мы спилкуем, а сами не легче. <laughs> <доброе> <доброе> да, ну э, под, э, при этом можете положить какой-то охлаждающий компресс, допустим, на голову. <доброе> а, при э, в случае, если возникла внезапная рвота либо э, потеря сознания, да, э, мы должны э, убедиться в том, что вашим дыхательным путям ничего не угрожает, потому что если рвотная масса либо слизь либо инородное тело, да, попадет в э, э, дыхательные пути, и. наступит остановка дыхания и, соответственно, после этого Разумело. Разумело. Э, клиническая смерть. Что мы при этом делаем? Э, значит, есть довольно распространенный миф, что пациентов с острым нарушением мозгового кровообращения нельзя трогать. То есть, вот как uh -huh. они лежат, лучше. Отвину пау. Да, вот лучше не прикасайтесь, потому что можно сделать хуже. Uh -huh. Неправда. При этом можно пациента либо переносить, либо уложить, либо перевернуть, и так далее. Uh -huh. Значит, я рекомендую, если отсутствует сознание, перевести пациента в безопасное положение. И как это сделать? Безопасное положение на боку. Как это сделать? Сторона, на которую я собираюсь вас э, перевернуть, uh -huh. я беру э, руку с этой стороны и закидываю вам за голову. Так. Руку с противоположной стороны я кладу вам на плечо, закладываю, uh -huh. да, э, сгибаю с этой же стороны ногу и перекатываю вас на бочок. Uh -huh. В таком положении. Всі рву рвотної либо слюна все що угодно втікає з дихальних путей. Ну випадку цього і вашим дихальним путям нічого не угрожають. То тобто з високої долі вероятності ніяких осложнений у вас в такому положенні не буде. Угу. Спасибо большое. Угу. Можна вставати? Да, можете вставати? Ой, дуже дякую. Ну насправді я хочу що сказати, <зас> що не дуже таке гарне становище, коли отак лежиш і тебе перегортають. Давайте ми напевно да. повернемося на своє місце. Ось, досить, досить так, невесело, скажімо так, але все ж таки це потрібно знати для того, щоб попередити якісь ось такі проблеми. Да. Лікарі, коли приїдуть, вони відразу визначать, так? В чому да, проблема? Вони, вони проведуть діагностику, тобто угу. перевірять симптоми, вони знають більше кількість неврологічних симптомів і так далі. Що ще не нужно робити… с пациентом. А, до речи, не можно а, работать. Не нужно давать до приезда никаких таблеток, либо пить жидкость, а, потому угу. что может а, нарушаться функция глотания, да, так. и пациент может подавиться либо этой таблеткой, либо жидкостью, которую вы даете, угу. и у него могут быть дополнительные осложнения. То есть, а, как правило, время приезда скорой помощи это 10, максимум 15 минут, да, за, за это время пациенту ничего не нужно. И, опять же таки, а, Вторая разновидность инсульта, которая нарастает более плавно, это ишемический инсульт. Угу. В свою очередь есть такое понятие, как транзиторная ишемическая атака. То есть это временное нарушение мозгового кровообращения. Угу. Это состояние может длиться несколько часов до суток. Иногда пациенты знают, у них уже были эти транзиторные ишемические атаки, и они думают так, что снова, если случилось, ничего страшного, я пережду, угу. меня отпустят, и все будет как раньше. К сожалению, это не так. По статистике, пациенты, у которых имеется транзиторная ишемическая атака, в течение первых пяти лет получают полноценный ишемический инсульт. Угу. Поэтому если Я рекомендую не экспериментировать и не ждать, что отпустит и. Краще звертаться до лекаря. Да, у есть лекарства. такое понятие, как золотое время. Угу. То есть, чем раньше пациент госпитализирован в клинику, тем лучше реабилитация. Угу. Может быть, мы несколько слов еще скажем и про инфаркт. Да, как взагалі распознать? Час у нас, звичайно, не так много, но давайте попробуем. Давайте. Значит, а, а, что такое инфаркт? Инфаркт это. Опять же, как и ситуация с инсультом, это закупорка сосудов коронарных, угу. то есть сосудов, которые питают сердце. Уже сердце, Там да. мозг, это сердце. В результате атеросклероза или каких-либо сопутствующих заболеваний уменьшается просвет сосудов, которые угу. питают сердце, угу. и сердце недополучает достаточное количество кислорода, и из-за этого возникает острейший, сильнейший болевой синдром. А как же понять, что у пациента инфаркт? Как правило, у подавляющего большинства случаев этому предшествует стенокардия. Стенокардия – это точно такой же давящая или сжимающая угу. боль за грудиной, или прямо за грудиной, или немножко левее, да, которая отдает либо в левую руку, в лопатку, угу. может отдавать в шею, в челюсть, либо головы. в район эпигастрии. Угу. А, как правило, это, эта боль связана с физической нагрузкой, то есть в покое она редко, когда возникает, может в принципе возникать также от угу. психоэмоциональной нагрузки, ага, но штак. она э, имеет крат краткосрочный характер, то есть это где-то 2-5 минут до 10 минут максимум, и она купируется нитроглицерином. То есть у пациентов, у которых возникала стенокардия, э, при приеме нитр нитроглицерина эти все симптомы через 1-3 э, минуты Проходить. уходят. Угу. Да. А, при инфаркте этого не наступает. То, то есть то ничего не допомагает? Да, то есть если боль э, при физической нагрузке, и мы, приним, мы пациенту даем нитроглицерин, и боль или уменьшается незначительно, или не проходит, угу. в этом случае мы говорим о том, что у пациента может быть инфаркт. Э, э, разница, разницу может увидеть доктор, потому что э, инфаркт от стенокардии отличается изменением электрокардиограммы. Угу. До этого клинически вы можете на дому у пациента видеть только по длительности и по интенсивности. Что же нужно делать? А, в первую очередь уложить пациента на землю. Так. Почему? Потому что могут, может быть, аритмия, другие грозные осложнения, может быть, внезапная остановка сердца, потеря сознания, пациент может но, упасть. Мои Уложили на, на на землю, на твердую ровную поверхность. Дали под таблет, э, дали под язык таблетку нитроглицерина. Угу. Как правило, у пациента стенокардия, нитроглицерин есть. Так. У них есть спрей. То есть или дали таблетку, или э, брызнули спрей. Э, в течение 5 минут, если болевой синдром э, не прекратился или уменьшился пять незначительно… Да, приблизительно 5 минут, угу. даем еще одну дозу. То есть, как правило, часто бывает так, что дают одну таблетку, и все на этом прекращают. Угу. То есть до приезда скорой помощи 10-15 минут… А вы выкликали ведра В первую очередь. То есть, опять собой. же таки… При Не любой мозговой, э, при любой сердечно сосудистой катастрофе, в первую очередь выз, вызываем mm -hmm. скорую помощь. А потом оказываем помощь пациенту. Э, каждые пять минут мы даем таблетку нитроглицерина, либо э, используем mm -hmm. спрей с нитроглицерином. Mm -hmm. Также пациенту можно дать таблетку кардиоаспирина. Вот. и а, при отсутствии э, сознания, да, мы постоянно контролируем, есть ли пульс дыхания сознанию пациента. Угу. При отсутствии э, пульсации дыхания нам нужно э, незамедлительно переходить к непрямому массажу сердца. Ага, ось так. Ну я думаю, що е, про непрямий масаж серця. Ми ще поговоримо з вами обов'язково, uh -huh. тому що ця тема, як ми минулий раз, коли у нас були, ми вияснили, що ця тема досить велика і багато різних тем потрібно піднімати. Тому приходьте до нас ще більше розкажете. Наразі дякуємо е, за такий е, мастер-клас. Мені здається, uh -huh. по тому, як це все потрібно робити. Дякую, що були з нами. Дякую е, Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про те, як розпізнати е, серцево-судинні захворювання вдома, що потрібно робити. До приїзду лікаря. Нам допомагав лікар швидкої допомоги, фахівець клінічних досліджень Олександр Пивоваров. Ми на цьому ще не завершуємо. Попереду багато ще чого цікавого, тому залишайтеся з нами. У нас зараз невеличка пауза.